и вас развеселил. Да, да, да. А, да, то, да. То, а то вы что-то, смотрю, веселый человек, а пытаетесь да. какую-то агрессию поднять. Я агрессия агрессию? Не да, не да, какая агрессия? Сегодня такие святые вылеты, какая агрессия? Ну, поки стики сегодня нового узнал и про Украину, и про... про Америку, про НАТО, просто знаешь. Ты очень прям меня о, открыл. Для да. вас вообще это но... новое, да? Открытие, Открытие. да, молодец. Здравствуйте! Христос народился. Что такое? Кажу, Христос народился. Ну, это как сказать, это не наш праздник. И вы мусульманин? Нет. Не, это якса. Это жизнь 2. Яксы, свя... Свято всех христиан я, я по нации Украине живу в России, а рожденный в Казахстане вообще. Ага, вот так вот. Да. да. А сегодня католический праздник? Не. Как не? Ну так. Ну это католический сегодня. Не, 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 католический... не, не. Вас, католический... вас, вас, католический... вас вели в не. Не. Ну как, это немецкий праздник, Нем... немцы... немцы, празднуют сегодня. Только немцы, так, больше никто. И что, они там с баварскими ковбасками, ну, с брецелями католики, и так. Католики, католики празднуют сегодня. И католики тоже, Но не только католические Катол... сегодня свято. Католики это имеется, что, как сказать, евреи. Они тоже католики. Католики и евреи. Ну, бывают и что ж такие. Я за да. встречал эфиопию православных, разумеется, так что. И так я бываю. И католики, и евреи, певно, есть. Не ну нет, я ничего против не говорю, но просто их праздник, не Ні, наш. Вы помыляетесь. Мы празднуем 31 декабря. А, у вас Рездво 31 грудня. Ну что ж, и таке да, бывает. Да. Ну, да. ну, а вы? Что, а, а, а мы? Когда празднуете? Ну, Рездво мы святкуем сегодня, 25 грудня. А 31 грудня мы святкуем Новый Рик. Ну, 1 сентября на уазе. Ага, Ага, ну это получается, вы Новый год встречаете. Так, ну, ну у, вас, у вас Рездво, у нас Новый Рик, да, ну где-то так приблизно, Да. Mm -hmm. Да. А Нет, ну я, сьогодні... понимаю, я понимаю, о чем вы говорите, я украинец по нации. А, да, я а сегодня Рездво... Но... разговаривать я не умею по ним. Я же от вас Потому не Потому я... Я, я вам говорю, я родился в Казахстане. Угу. Казакшам бейсен, вот по-казахськи можу з вами поговорити. По-українськи uh, вам по, по извините, я, я українець. Я не -украї... вимагаю від вас знання української мови. Не, ну я просто вам объясняю, що я по-українськи не можу. Я, я розумію. Понимаю? Добре, добре, це чудово, так. Да. Так от, добре, от ви все мені не даєте сказати, да, що сьогодні не тільки католики святкують Різдво, а і більшість, скажімо, православного світу. Там 7-го числа святкують буквально там Росія, Білорусь і Грузія, якщо не помиляюсь. Все. Ну, от 7-го числа. А всі вже перейшли, скажімо, на нормальний календар до 25-го числа. Ну, то таке, ми менше з тим. Я хотів запитати, що ви думаєте про російсько-українську війну? Плохо думаю. А для чого думаєте, браті, росіяни? Браття не должны воювати. А коли братами стали? Дуже цікаво, коли стали братами. Чогось були браті. Ну коли, наприклад, Ну, вот вам скажу, пришел Зеленский какой-то, клоун, реально клоун, uh -huh. и сделал эту войну. А, это не, Зеленский, ну, это... да? Это было, я вам скажу, с 2008 -го. Там просто э, ваша рада убила ваш же народ. И Дуже ваш цікаво. народ обратился к русским. Русские uh -huh. вот просто помогают, uh -huh. и все. С 2008-го, да? Я правильно почувствовал? Да. А не могли бы рассказать, что было в 2008 году? 2008? Угу. Да просто ваша рада убила народ и все. А я, а, я, я, я все ведь бувалось, расскажи. А вы знаете, кто был президентом 2008-м? Ну-ка скажите мне. Да, в Украине чи на России? В, в Украине. Мы же про Украину. Ну, говорим. В Украине был Ющенко. Нет. Ні, то ви шо, Порошенко, а хто? Порошенко, Порошенко був у 2008-му. Як цікаво, слухайте, що робиться? От Вік живий, Вік Вікчейся, слухай. от Не знав, Я, ну, не знав. Ну, просто, от Віктор ага. Порошенко. з Віктор, і то, Віктор, би, Віктор Порошенко, Віктор Порош... Віктора Порошенко було все добре. Цікаво. Да. Так. Угу. Да. А потім. От як його убрали, і все, от війна почалася. Ай-яй-яй-яй-яй. А, а як його забрали цього Віктора Порошенка? Я не знаю, вы сами народ его как-то это, Не народ, а вот это вот ваша рада. Наша там рада. бы как. -то. Ох, ця рада, Что вы эта рада просто? Просто хай бог вот мылый. И... Хай бог мылый. Да. Так, ну значит... Не, ну видите, я вам так скажу. Я те истории не знаю, что там происходило. Что у нас рассказывают, то я вам и рассказываю. А так я вообще, по идее, не знаю. Я сам... Военный ага. человек, я просто в отставке. Ага. В так а скажите пожалуйста, потом вот в 2008 году значит, прибирает Виктора Порошенко. И что дальше? что ведь бывает, какие падеи? Ну, я не знаю, что у вас там. Юлия какая-то была, вот это вот с косичками. Вот это вот вот это она все начала. А, вот она почела. Потом... Юля, Юля с косой начала. Да, да, да. А что а она... она? А, вот. а можно, может, да. Это отец, это это мое мнение. Не, я я никого я не, называю, не, я просто я, я тебе что ничего не мнении. доказываю, не доводжу. Мне интересно послушать и вашу думку. Так и пришла Юля с косой после Виктора Порошенко и и что началось? И, и начала она эту войну какую-то, я она не це знаю. Я да. А вон она дала не знаю, против дала... народа, не против народа, я не знаю вот это вот. Значит, Ее, вона... вроде бы как. Угу. Она дала команду нападать на Россию, правильно, Юля с косой? Нет, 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 нет. а Россия тут чем, Россия вообще ничего, вообще не А, Россия ничего, Россия не лезла. Нет, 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 угу. с 2008 года по 2014 год вообще не лезла туда Россия. Взагалі не лезла, так, а что ж нет, с 2008 по 2014 год, что ж там Юля с косой не делала? Ну, что? я не знаю, что у вас там происходило, но война у вас там шла, война между собой, можно сказать. Потом, ä, 네. я вам скажу так, потом, короче, началось, что вы решили дать земли НАТО, а НАТО это приближение, подождите, я вам скажу, это приближение к России, поэтому Путин начал действовать, что нам нельзя близко ставить НАТО. Ага. О, а це вот Юля, Юля, с косой, начал. да? Юля с косой, дала земли под базы НАТО и вот тут же Но Россия начала делать, да? Я, я фамилии не запоминаю, я бы вам сказал. Не, ну хоть я выглядал, расскажи, кто там? Качен, Яд Каченко, вот, например. Прекрасно. Ну, да. Ну вот видите. Да. Я вообще вот в эту политику я не лезу, я вот ушел, как я помню, сказать, ты... вот. Да. В отставку. Я не лезу в эту войну. Мне каждый день звонят, говорят, иди воюй против украинцев. Я сказал, против братского народа я воевать не буду. Угу. Когда война начнется с Америкой, я соберусь и поеду. Опа, а что тебе погано Америка сделала? А Америка, всю жизнь она нас двигает. И ну, да. Россию, и Украину. Она пытается угу. завоевать наши земли. Потихонечку, вот через она... свою экономику, а вы этого не понимаете. Mm -hmm. Россия это понимает, а вы не понимаете. Да. А будешь разъяснить, как вот Америка хочет, про просувая нас куда. Ну, что какие перспективы дали нас. Ну да, ну вот, например, я вам объясню. Сейчас вы бы вступили да. в НАТО. Mm -hmm. Вы же хотели вступить в НАТО, правильно? Mm -hmm. И вот, получается, ваши все земли бы mm -hmm. стали их То над... есть они бывают. На -на они они бывали... uh -huh. Подождите, я же рассказываю. Они бы вас выжили, ваши uh -huh. земли завоевали uh -huh. и немножко ближе к России подобрались. Uh -huh. они, uh -huh. они, они всю жизнь пытаются Россию завоевать, но uh -huh. у них не получается. Uh -huh. Потому что Россия это великая сила. Uh -huh. Реально. Uh -huh. А что а, а такое НАТО взагалі? Поясни мне. Ну ты как человек военный, а что такое НАТО? НАТО? Я, я это цивильный. отдельная организация от э, Америки, но uh -huh. она очень сильная и могучая. Кто? НАТО ну, на Америка? втором месте после России. Ну не, зрозуміло, звісно, да. Слушай, а как ну, вот так, например, Франция вот в НАТО, а Америка землю ей не забирает. Туреччина в НАТО. Вообще, я, я вам расскажу, Франция да. это вообще, это пытается через вас, через Америку что-то решить. Франция вообще ничего не решает. Еще, знаете, Наполеон был, нападал, пытался сжечь ага. Москву, но ага. у него ничего не получилось. Теперь решил вот этот президент попытаться ага. второй раз. Это, как говорится, это история. Это пытаются президенты сделать так, чтобы... В жизни их запомнили на долгие годы. Да, вот это да, вот да, все да. вот это и творится. А, я, я, я. а народ, а народ, народ бедный, страдает, умирает. Бедный народ, вот да. вот так вот. Да. А да. про Немеччину что скажете? Какие интересы Немеччины тут? Про кого? Немеччина. Берлин столица. Это кто? Германия. А сейчас там новый президент. Канцлер. Да, Меркель была. Не, уже Меркель давно нема. Ага, я не знаю, я новости не. просто давно не смотрел. Ну, ну я, извините, ну, добро. Ну, не, ну бывает. Я, а, я а... работаю, да, работаю, да, работаю. Я, я разумею так. А про Англию, <с что <с думаете? Про кого? Англию. Англия? Да. Ну, страна хорошая. Но. Но долго жить не будет. Опа, а чому? Потому что скоро Россия всех возьмет, и все будет под Россией. А що Росія есть такий окупант, як Гітлер, чи що получается? Нет. А для чего тоді, а чого ж тоді Гитлер, вона будет брати? Сталин. Россия это Сталин. Получается, якщо Гітлер воював против Англии, тепер Путін будет воювати против Англии, то есть Путин получается Гітлер. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. Наявності, є як чисті сорти, найкращі бразильської, колумбійської та з інших країн зерна Арабіки, так і авторські купажі, підберемо на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, які ви дивитесь на даний момент. подтягиваем наших вооружников да с кавы. Так, подождите подождите вы просто спросили у меня да. что ну как Англия да. никто против нее воевать не собирается так, вы сказали только что кто, Россия заберет Англию великий один воин сказал не из я отобрать кто к нам мечом придет тот mm -hmm. от меча и погибнет mm -hmm. ну вот Россия. это Россия все будет ну с ваших слив Россия и собиралась все, идти и ты на Англии а вы, а вы знаете это? Ни. Великую как сказать всевидящую Вангу. Ни. Ни. А не, не. А что она сказала? Вы знаете, вы что, она сказала, будет один победитель, так. его зовут Владимир. Зеленский, может, будет, вот зараз. Да ну, Зеленский какой? У вас страна маленькая. Ну и что? Вообще маленькая. У вас, вот, смотрите, да. я вам скажу: вот, я с украинцем с одним разговаривал, он ага. говорит: у нас Украина больше, чем Россия. Вы О. вообще не понимаете, сколько Россия, вообще страна какая. Большая, не Развитие, можем разуметь, Она и... по площади занимает во всем мире первое место. А вы, Она что? очень. Очень огромное, да? Повышу. А так, и что? А что Ванха сказала? Так я себе... А, то, что Владимир yeah. переможет, да? Да, Владимир да. будет победитель. Один. Один mm -hmm. Владимир. Mm -hmm. А шо, взял, это что взял, что это будет Путин, а например, а не Зеленский? Зеленский клоун? Реально вам говорю. Вы, вы блин, серьезно. Не может быть. Вы там, вы там живете в Украине, вы не знаете, что он клоун? Нет. Как не знаете, он всю жизнь на эстраде выступал. Ну так это же не клоун, это эстрадный э, актер. Какой актор он актер? А, актеры они фильмы снимают, а этот да. просто смех, смехи делал, смеялся. А просто смехи делал, да? Шут, сразу... шут, шут, ну. Но. Вот наш Владимир Путин, да? Да. Вот вот я вам скажу, он реально с детства политик. Прям вот народился Полит... сразу политиком народился, да? Да я вообще рад, что я не в Украине родился, если честно. Я тоже рад, что вы не в Украине. Да, и да. я отца презирал, что он украинец. Вот так. Знаете вот. почему? А ну расскажи. Да. А потому что вот я много с кем работал, с украинцами, mm -hmm. они все. Со мной. О, Диман, все хорошо, все отлично, да. А теперь война началась, они. Димон, ты мой враг. Я mm -hmm. говорю, ты мне сейчас вот приедь сюда, в глаза, вот это mm -hmm. скажи. Так. Передо мной же лебезили бегали. Uh -huh. Лебезили. Uh -huh. Боялись меня. Дома. А теперь далеке у моего. Это хорошо. А батька в чем вы на твой? Кто? Ну, твой батька, ты кажешь, что ты батька своего... Не, зараз... Я его ненавижу за да. детства детство свое, херовое. Потому а что я выживал. Не жил, а выживал. А что он тебе делал? Я выжил. А что он, твой бу... батько, бухал, был був... на... Да, да, украинцы все алкаши. А, все украинцы бывают. все, все алкоголики. Я да. Алкоголики. Нет. А на России алкашей нема? Нет, Нет. Россия вообще не... Да ну, да, кто бы сомневался, ну. Россия только мясо ест. Все. Да, да, да. да, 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 да. <реку> Самому смешно, да. Я просто посмеялся, если честно. Я ж так и зрозумил, да. Увидите, и вас развеселил. Да, да, да. А то да, вы да. что-то, а что смотрю, веселый человек, а пытаетесь да. какую-то агрессию поднять. Я агрессия агрессию? Не Та, не да, да, какая агрессия? Сегодня такие свято великие, какая агрессия? Ну, поки сколько сегодня нового узнал и про Украину, и про... Про Америку, про НАТО, просто знаешь. Ты очень прям о, меня о, открыл. Для да. вас вообще это новое, да? Открытие, да, молодец. <свистит> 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 а как вас зовут? Степан Бандера. Не, Степан Бандера, я знаю, кто такой. Не, ну, это полный получается. Да, ну, серьезно. Ну, серьезно ну. Покажите паспорт. Не, ну, я не могу паспорт показать, это мои завистки данные. Ну как-то. Ну так. Тогда, я ж не знаю, может, может, вы из ФСБ. А я свой паспорт буду показывать? Я... Да. Вот я вам могу свой паспорт показать. Не требую. <свят> для чего он мне? Что? Ну для чего мне ваш паспорт? Не треба ну, ну вот, чтобы, чтобы, как говорится, чтобы по-честному. Ну, вот, паспорт, в, паспорте, в не ну, написано ФСБ чи ФСБ. Дмитрий Александрович, правильно? Да, дуже добре, да. Украинец? Не знаю. Ну, украинская фамилия? Ну, знаешь, возможно, и украинские прозвища. Мои украинские корени, да. а, значит, украинец, да, сами, я сомневаюсь. Вы знаете, какие ваши украинские фамилии? Ваши украинские фамилии заканчиваются на О и ИЧ. Татышо. Правильно? Татышо. Да. Да. ты что? Какие ты разумные, чтоб тебя не вкрали слушать, честное слово. Ну как, я же это, живу, историю изучаю, интересно мне все. Ты. Вот, вот знаете, да. как, вы, вот, как вы сегодня от меня много чего узнали, да, да, я да, тоже да. такого же. Да. И мне тоже интересно много чего а, узнать. А скажите, а что вы по истории вот недавно прочитали? Может, какую-то интересную информацию расскажете? Про какие-то поди? По истории на данный момент, ну... Нет, я сейчас вам ничего не расскажу. Ничего. Понимаете, я вам даже могу рассказать, но это российская история. Ну, о, а, Хорошо, у вас... история Нет, а у вас история другая, поэтому вам рассказывать это бесполезно. Не, расскажите. На паки бач, Бачит, нас же нема доступа до российской истории. Мне не интересно. Расскажи, ну, что. Ну почему ты Помощь вам, что захотите. Он... Открываются старинки, закрываете, блочать, блокует а, старинки. А вот подойдите, а можно да. вам один вопрос? Так, а у вас зависит. вообще WhatsApp работает? WhatsApp WhatsApp працует так. Хорошо работает. Хорошо працует так. А, а у нас все. Закрыто. А, а чего? Ну, не знаю. Ну там сейчас, э, типа это американские службы ватсаповские там что-то судятся, короче, мы теряем российских партнеров, 100 миллионов человек, и, типа, я не знаю, что они там выдумали, они решили нам вообще интернет, но мы свой выдумываем уже, все свое делаем. Все свое, я разразил, вот, прекрасно. Но, да, мы от мира откажемся, чисто российское будет, все. Дуб, У молодцы, будет... правильно, молодцы, вот вот подтримаюсь, вот, вот, вот бачишь все подтримаюсь, что ты говоришь. Так, про историю, вот расскажи мне, день, что ты прочитал от по истории от России? Цікаво, расскажи. По истории России? Да. да. Да я много прочитал, рассказывать вам, про что именно вам надо. Ну давай давай за период, например, вот, конца вот 90-х, например. Что там было? 90-х? Да. Так у нас в истории про 90 ничего не пишут. А про какие пышать руки? Давай про какие пышать руки. Поговорим. Потому что там был переворот, и там была война жесткая между собой. Ага. Ну, имеется, народ воевал против государства. Ага. А о чем писал. Тоже То же самое и у вас было с 2008 года. Ну, так... по... Значит, я разумею, да. А, так а чего, mm -hmm. чего переворот на России был? Переворот? Да. Потому что люди, люди поняли, что надо кому-то богатеть. Кому-то это, а, как сказать, разваливалась страна. И страну хотели, э, как сказать вам, короче, хотел народ себе забрать. Народ хотел себе Украину ну, народ, да. народ забрал. Нет, народ, народ забрал себе. Ну, просто потом э, поставили э, пьяницу, Ельцин у нас был, он пьяница. Угу. Пьяница он был, да? Пропивал. Да. А, я, я, И я, я, вот пока он не пришел, все, все восстановилось, все нормально теперь. Все нормально. Все отлично. Да. Россия процветает. Так а кто переворот был, кто кого перевернул? <клево> переворот, я же да. вам сказал, между гражданскими и государством. Угу. Я зразумел. Дуже цікаво. А слушай, а когда вот Россия появилась, вот как держава? Россия? Да. Российская держава, сейчас Российская Федерация идет. Да, ну вот Российская Федерация когда появилась? В 90-х годах. В 91-м году. 91-м. А в результате чего она появилась? Звитки она взялась? Ну, раньше было СССР. СССР. Что такое СССР? Да. Союз социалистических. А, сейчас подождите, вспомню. Социалистических советских республик. Ну да, ну так. Ну. То есть это содержалось не одно государство, было много государств между собой связаны да а как, как сейчас у вас, а, как сказать, вот это вот Франция, Украина, Германия, Франция. США, Прекрасно. вот эти вот все вместе державы. Угу. Как у нас сейчас вот появилось тоже, у нас свое появилось опять же, это то есть Китай, Индия, угу. э, Россия, Азербайджан. А, Азербайджан, Вон... Азербайджан в курсе, что в союзе с Россией, не? Да, да. А, казахи с нами. И казахи. казахи. Да ты что, ничего себе. Да, Узбекистан, да. вот Таджикистан. Я зрозумею. Ну, молодец. А, Мы я про... Иран, а... иран, иран. И Иран, и Ирак. Ну, слушай, вообще, просто, да. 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 А это Америка воюет с ними, а мы дружим а, со всеми. какая Америка нехорошая. За всеми воюет. Просто какие-то вот... Да, не да. И миром. Слушай, я вот про Наполеона сгадал, ты мне рассказывал. Что он Москву mm -hmm. хотел спалить. А для чего было Наполеона в Москву спаливать? Да, я не знаю. Он пытался завоевать. Он же тоже, как и Гитлер, не пытался нет, Гитлер. завоевать... Мир, ага, но ну, только не получилось. Только добирались до России, и все, ни а. у кого никогда не получается, а, как то до России добились. Да? Москву не захопил. Нет, Не он мать. ее спалил, ушел ему, и все, его догнали и добили. А вот так вот. То, до, до Франции инженер не повернулся да, Это а я вам просто кратко рассказываю. Я, да, да, так что да, история да. там большая. История великая. Я сейчас... бачишь, какие вот Наполеон, как Гитлер прям Якие же. Ну. Да. Ну. Ну. Я саду, вы по истории много чего знаете, но вы надо мной просто угораете, да? Да, ну ты что, не перестань. такие факты открываешь, я на эти не знал. Треба вик живы, вик в честь, знаешь, как-то кажут. Ну. ну у вас просто по лицу видно, что вы такое это, посмеяться, поугарать любите. Не, рад был пообщаться, поговорить. Не, может, что-то что про Украину хочешь, хочешь знать, может, какие-то бы пытания еду? Нет, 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 зачем? Я ругаться не хочу, мне это не надо. Я ж не сварюсь, бачу, я так доберусь. Если, если бы я так воевал, я бы еще поговорил. Я там не знаю ничего. Угу. Что там происходит? Что, это мне не интересно. Мне просто охота дружить, дальше общаться и все. Да. Зачем ругаться? Ну, Правильно. знаниями обмениваться. Да, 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 да. Живем в одном мире, живем, блин, как сказать, ну, в разных странах, но в одном мире. Мы должны друг друга уважать и все. Да. Я считаю да, так. Да, да, да. Так что я вас уважаю, спасибо да. вам. Да. Ну, Треть только, чтобы Россия забрала войска из Украины, да, и будет все доброе, да. Раск... да разрешите откланяться. Да, кланяйся. <решит> <решит> Спасибо, рад был пообщаться с вами. Очень приятный человек. <решит> Спасибо вам. До свидания. пока-пока. О, <решит> Виктор Порошенко, Юля с косой. Шановне панство, сколько часу происходит данный YouTube канал, я не знаю. Боти нас, ми, точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив. Іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей!